Привет, дорогие друзья, с вами Серый. Сегодня я вам покажу один замечательный механизм. Он называется механический камин. Да, давайте сейчас включим обзор первого лица. И вот он, этот камин. Он бесконечный. Такой вот механизм. Вот смотрите, как он работает теперь. Нажимаем на эту кнопочку, у нас загорается огонь. И чтобы его потушить, нам просто нужно нажать на эту кнопку, потечет вода. Еще раз нажимаем, вода прекращается. Но тут тоже принцип очень простой. Давайте я уже покажу. Так, от кнопки ведем редстоун. Ну, тут не обязательно ставить повторитель, это я просто поставил. Потом здесь оставим редстоун на 2 блока, где у нас раздатчики. И потом наверху еще легче. Вот кнопка. От этой кнопки редстоун ведем на блок. И чтобы поставить на раздатчик, надо просто сесть на Shift. Ну вот и все, в принципе. Ну, с вами был Серый. Не думайте, что я этот механизм украл. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Это была вторая серия, кажется, механизмов, но я не считал. Ну ладно, всем спасибо, всем пока.